Добрый день, мои дорогие друзья! Вы на канале Астрология доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович, я автор и ведущая этого канала, я ведический астролог. И сегодня у нас с вами прогноз на февраль 2026 года для стрельцов. Мои дорогие друзья, если вы смотрите прогнозы на этом канале в первый раз, то обратите, пожалуйста, внимание на то, что я ведический астролог, и все прогнозы здесь публикую по ведической астрологии, а не по месяцу рождения. И для того, чтобы вы смотрели правильный прогноз, и чтобы он у вас работал, я вам рекомендую построить свой гороскоп в ведическом стиле и узнать свой восходящий знак. Как это сделать, я рассказывала в видеоинструкции, ссылка на которую у вас сейчас появится в правом верхнем углу. И ссылка на эту видеоинструкцию будет также в описании, в комментариях к этому видео. И в описании, в комментариях к этому видео будет ссылка на мой сайт, где можно записаться ко мне на составление личного гороскопа, либо на обучение ведической астрологии. И 23 февраля стартует второй поток курса по Чародаше для ведических астрологов, и я вас приглашаю. И теперь давайте говорить о том, что же обещает февраль стрельцам. 2 февраля будет полнолуние в вашем 8-м доме гороскопа. Полнолуние в 8-м доме гороскопа, в доме тайн, в доме кризиса, в доме каких-то дел, связанных с налогами, страховками, с чужими деньгами, с эзотериками, с психологией и так далее, и так далее. Такое полнолуние обычно дает разрешение, то есть выход из кризиса, даже можно сказать, в каких-то ситуациях, либо завязывание каких-то ситуаций, информация, которая вам поступает, на которую вы никак не могли повлиять, которой вы никак не владели. То есть либо что-то завязывается, либо что-то развязывается. Это могут быть чужие деньги, это могут быть какие-то тайные секреты, которые выходят на поверхность. И я напомню, что начало февраля вы встречаетесь со скоплением планет во 2-м доме гороскопа, в доме денег, ресурсов, родительской семьи. И эта тенденция в феврале начнет меняться. Постепенно планеты будут перемещаться в ваш 3-й дом гороскопа. Уже 3 февраля в 3-й дом гороскопа зайдет Меркурий. И Меркурий в 3-м доме гороскопа будет очень долго, аж до 10 апреля, потому что с 26 февраля по 20 марта Меркурий будет еще и ретроградным. И на самом деле, ну, это не очень хорошая тенденция, что Меркурий так долго будет в 3-м доме гороскопа, потому что 3-й дом — это дом документов, коротких поездок, общения, коммуникаций, соцсетей, хобби. И Меркурий сам по себе такой шебутной. Эта планета тоже информации, коммуникации, бизнес каких-то инициатив, вот такой вот хитрости, ловкости. Поэтому в принципе, когда Меркурий идет по 3-му дому гороскопа, это период, который называется суета-сует. Это много новых знакомств, это много информации, которую нужно держать в голове, это много поездок. Зачастую, когда Меркурий идет по 3-му дому гороскопа, эти поездки могут быть бесполезными, эти поездки могут быть, ну вот, просто как будто бы, знаете, сложно составить маршрут так, чтобы из точки А в точку Б прямым путем. То есть, может быть, нужно какими-то вот тропами, какими-то странными обходными путями, маршрутами все делать. Одно предупреждение. Когда Меркурий идет по 3-му дому гороскопа, у нас может быть желание гаджеты поменять, компьютеры, технику и так далее, и так далее, телефоны, книги, документы. Но обратите внимание, я вот на экране специально пишу даты, когда Меркурий будет ретроградным, потому что у вас все это происходит в 3-м доме гороскопа, а 3-й дом гороскопа у нас за все это отвечает. И вот когда Меркурий будет ретроградным, пожалуйста, на этот период не планируйте себе покупку телефонов, компьютеров, книг, документы, оформление и все в таком роде, подписание документов, потому что могут быть откаты, может быть, не с первого раза, поехали заключать сделку, закрывать, вернулись ни с чем, с пустыми руками, потому что не хватило какой-то бумажки, подписи и так далее. То есть может быть задержки, препятствия по этому транзиту, когда Меркурий будет ретроградным в таких вещах. Что еще обещает Меркурий в транзите по 10-му дому гороскопа? В целом для вас это вообще важный период, потому что если особенно вы ждали этого, вы можете получать, менять паспорта, менять
получать визы, менять карточки всякие разные, разрешения, удостоверения, вид на жительство, получать гражданство, получать корочки, любые допуски, сертификаты, все, что вот дает вам какое-то право по работе, либо какой-то, в принципе, вас наделяет каким-то статусом, все любые виды документов, сделок, они у вас будут в этот период активны, могут решаться, но опять же из-за того, что Меркурий будет ретроградным, это может быть не с первого раза, это может быть очень турбулентно, это может быть очень растянуто во времени. Помимо этого, вы можете по работе пойти на какие-то курсы, вы можете пойти на изучение какой-то профессии, на получение какого-то нового навыка. В работе можете использовать больше то, что для вас обычно является хобби. В работе может быть много новых инструкций, документов, которые вам нужно изучать. Вы, может быть, сами тоже будете писать какие-то инструкции, какие-то материалы. И может быть еще много командировок по работе, и может быть нужно еще с друзьями общаться по работе, либо вместе с ними работать. Также в партнерстве может быть соглашение какое-то заключено. Если вы работаете, у вас свой бизнес, то это период хороший для сарафанного радио, для разных маркетинговых контрактов, но за исключением вот этого периода ретроградности для того, чтобы заключать сделки, для оформления бизнес-партнерства и в целом для открытия бизнеса. Эти еще транзиты тоже будут хороши, опять же, за исключением периода ретроградности. С 5 февраля по 1 марта по 3-му дому гороскопа пойдет еще и Венера. Венера – планета красоты, любви, удовольствия, творчества. В 3-м доме тоже подтверждает вот эти вот указания Меркурия на то, что может быть оформление, переоформление бизнеса, оформление, переоформление различных счетов, карт, депозитов, того, что у вас есть какие-то вот такие вещи. Плюс получать различные справки в банках, в милиции, в таких организациях, инстанциях, но это может быть еще поликлиника, справка из поликлиники, вот чего-то такое, вас могут запрашивать какие-то справки. Допустим, банк у вас запрашивает справку по вашим доходам, например, или справку по вашей работе, или еще что-нибудь. То есть как будто бы у вас запрашивают еще какие-то справки. В принципе, это еще транзиты на спорт, но спорт такой, спорт красивый, легкий, танцы какие-нибудь, не надрывные пока что, потому что потом еще Марс у нас может добавить. И на то, что, опять же, хобби, могут быть активны рукоделие. Венера в 3-м доме гороскопа может давать склонность к тому, чтобы что-то вот помастерить красивое для души, ручками. И все в таком духе. Но если будете ездить в командировки, то могут быть флирты, какие-то романы в командировках. С 13 февраля по 14 марта в 3-й дом гороскопа зайдет Солнце. Солнце дает ясность по каким-то вопросам, связанным с документами, с короткими поездками, с телефонами, компьютерами, гаджетами, с вашими какими-то делами, договоренностями. Но еще Солнце создает такую комбинацию на то, что органы власти могут у вас запрашивать какую-то, опять же, информацию. То есть даже не только банки, не только милиция, это может быть какие-то исполнительные органы, это может быть судебные какие-то органы, это может быть какой-то институт запрашивать у вас информацию. Допустим, если вы поступаете, дополнительное что-то, какую-то дополнительную информацию, институты, какие-то духовные заведения, религиозные заведения, все в таком роде могут запрашивать у вас информацию, могут запрашивать у вас какие-то справки, есть указания на то, что могут быть переписки с иностранцами. Также отец может просить вашего совета, учитель, руководитель какого-то совета, либо какой-то документ подготовить, и что-то в этом роде. Ну и еще могут быть переписки с иностранцами в этот период времени. Если кто-то, например, там планирует менять религию, либо планирует какую-то духовную инициацию, то это тоже могут быть разговоры, связанные с религией, могут быть какая-то подготовка религиозная и что-то такое наподобие. 17 февраля состоится еще солнечное затмение в вашем 3-м доме гороскопа. Солнечное затмение – это что-то, что может результаты давать до полугода. И всегда я говорю о том, что это не значит, что у всех все будет одинаково, потому что солнечное затмение очень сильно зависит результаты от того, насколько это затмение задевает какие-то точки в вашем личном гороскопе. Поэтому про затмение я обычно снимаю еще отдельное видео. А так, в принципе, затмение в 3-м доме гороскопа, что может означать глобально? Это
новое хобби, новая даже может быть профессия, но это не значит, что вы по этой профессии идете работать, просто новые навыки, какие-то устойчивые навыки, допустим, пошли в автошколу, пошли на курсы маникюра, пошли на курсы журналистики, пошли на курсы астрологии. Все в таком роде может быть как бы новая профессия. Помимо этого, новый какой-то документ, смена имени, смена фамилии, что-то, что связано с какими-то наименованиями вас, что-то, что связано с дружбой, с братьями и сестрами. Даже переезд может быть по затмению в третьем доме гороскопа. Ну и с 23 февраля по 2 апреля по третьему дому гороскопа пойдет Марс. И Марс, как и Меркурий, достаточно долго будет идти по третьему дому гороскопа. Что интересно? Во-первых, конечно, тоже Марс может указывать, на какие документы мы будем там оформлять. Это могут быть документы на детей, на хобби, на учебу, какие-то документы, на то, чтобы по вопросам детей много ездить в короткие поездки, по вопросам учебы много ездить по коротким поездкам. Помимо этого, Марс еще такой посылочный, посылки передавать, но посылки эти по Марсу могут быть такие, передавать что-то связанное с колюще-режущими предметами, с огнем, с оружием, с паром. То есть, может быть, там какие-то инструменты, какие-то иглы. Допустим, если вы там татуировкой занимаетесь, то, может быть, машинку какую-нибудь, какие-нибудь пиявочки, которые будут кому-то там кровь чистить. То есть все, что связано с такими вещами, может быть, можно будет передавать. Плюс, может быть, что-то на недвижимость, допустим, там право на недвижимость, документы, которые связаны с недвижимостью. То есть такая посылочная немножко история. Отъезд друзей куда-то, отъезд братьев и сестер. Но в целом еще очень важно отметить, что Марс — это планета конфликтов, агрессии, планета огня, пара оружия, идет по третьему дому рук. Поэтому если мы очень сильно хотим в этот период что-нибудь похимичить, поремонтировать, может быть, поэтому берегите руки и не вступайте в противостояние с другими людьми, потому что такое желание будет. Но также этот транзит еще на спорт, на то, что будет активное желание заняться спортом, куда-то пойти в секцию, либо побегать, то есть просыпается физическая активность, желание физической активности. Вот так, мои дорогие друзья, такой у нас с вами был прогноз на февраль 2026 года для стрельцов. Я благодарю вас за поддержку этого канала в виде ваших лайков, комментариев и обратной связи. Но если вы еще не подписаны на этот канал, то, конечно же, приглашаю вас подписываться. И до новых встреч. Пока-пока.